по национальности. Но я хочу, чтобы мы жили на территории Украины. Мы говорим сегодня о Крыме, об автономной республике Крым, о русских гражданах Украины, которые за свои права борются и которые должны отстаивать интересы свои, русский язык, русскую культуру и так далее. У нас нет сегодня никаких сепаратистских лозунгов. Я вас прошу. И вопросов отделения на сессии рассматриваться никаких не планировалось, коллеги. Мы сказали не назначайте сессию, не взрывайте ситуацию в Крыму потому что уже вчера было понятно, что сессия назначается с одной целью, для того, чтобы сегодня предпринять действия, которые положат отторжение Крыма от Украины и присоединение к России. Мы вчера предупредили это руководство этой Верховной Рады, что крымские татары не позволят без крымских татар решать судьбу этой земли. И вот я думаю, что это только часть людей. Многие люди поддерживают. Сейчас единственный выход. Константинов и президиум должны объявить, что ни сегодня, ни в какие другие дни не будет сессии, на которых будет рассматриваться вопрос, связанный с статусом Крыма. И таким образом мы можем сейчас уйти от такого прямого конфликта.